Грыжа межпозвоночного диска не является приговором. Далеко не всегда она нуждается в оперативном вмешательстве. Чаще всего пациенты обращаются к нам с болью. Так вот, в данной ситуации боль может быть связана с патологией позвоночника, а может и не иметь такую связь. Миф первый. Среди наших пациентов существует расхожее мнение, что если в позвоночнике имеется грыжа или протрузия, то это является... Показаниям для оперативного вмешательства. В действительности это не совсем верно. Более того, грыжа межпозвоночного диска является очень часто случайной находкой. Пациент может жаловаться, например, на грудной отдел позвоночника, а мы находим грыжу в поясничном отделе, а в грудном отделе никаких патологических изменений не выявляем. Это довольно-таки частая ситуация. То есть во многих случаях грыжа может никак не влиять на качество жизни пациента, и он может ее не ощущать. Миф второй. Некоторые пациенты считают, что основной критерий оперировать грыжу или нет заключается в ее размере. Это опять же не совсем верно. Бывает, что грыжа не слишком больших размеров, но она дает довольно выраженную неврологическую картину и нуждается в оперативном вмешательстве. И наоборот, грыжа может быть крупной, но при этом не являться причиной тех симптомов или той боли, с которыми обращаются к нам пациенты. Для операции по поводу грыжи межпозвоночного диска существуют довольно четкие показания. Одно из них это безуспешность консервативного лечения, либо если данная грыжа приводит к серьезным неврологическим расстройствам, например, слабость в той области тела, которая иннервируется данным сегмента позвоночника. Только болевой синдром не является показанием для операции в подавляющем большинстве случаев. Есть, конечно, исключения. Встречаются пациенты, которые тяжело переносят боль и не готовы идти по пути консервативной терапии. Но это уже индивидуальный случай. Чаще всего болевой синдром достаточно успешно, Купируется консервативной терапией. И даже при наличии крупной грыжи. Миф третий. Пациент может рассуждать таким образом, что грыжа является проблемой, и после операции проблему удалять. И, соответственно, это приведет к полному выздоровлению. Такое утверждение является ошибочным, поскольку функция позвоночника после операции не будет восстановлена в полной мере. Более того, после оперативного вмешательства, даже малоинвазивного, на тканях позвоночника возникают серьезные рубцовые изменения, которые приводят к ограничению функции, к ограничению подвижности позвоночника. Соответственно, послеоперационный пациент поддается консервативному лечению значительно сложнее. Нередко встречаются случаи, когда пациенты после операции по удалению грыжи спустя несколько лет обращается к нам с повторным болевым синдромом. Очень важно для избежания подобных ситуаций после операции пройти полноценный курс реабилитации. Это позволит устранить причину, которая привела к возникновению межпозвоночной грыжи. В позвоночнике должна быть восстановлена функция, двигательная функция. Иначе позвоночник будет находиться в состоянии дистрофии, то есть не будет получать адекватное кровоснабжение и питание. Вследствие этого диск который был прооперирован или соседний диск, со временем будут разрушаться, поскольку причина образования грыжи в таком случае не будет устранена. Это может привести к рецидиву. Подобная ситуация встречается довольно нередко. Для избежания подобных негативных последствий и существуют специалисты, врачи-вертебрологи которые помогут вам разобраться в причине заболевания позвоночника и помогут подобрать адекватную консервативную терапию и последующую реабилитацию.